Пане наша Ісуса Христа, Лаборацію світу. Інтенсивності Святої Душі, просимо благословення наших Христових подорожчих, начинать и раздание задоволения на Тамии и Украина. И просим Бога за наши архи, а мы что это нам предложить. Это значит, что Богу всем и вам, братья и сестры, что совершили дети, думая словом, усилия и занятия, моя вина, моя великая вина, там спрашивай сердечко, за все греха Марии, усилия Бога и святых, и вас, братья и сестры, помогите сохранить на Пана Бога нашего. Нехай милуется над нами Бог Всемогутний, отпустивший нам грехи, и нас держит сердечного. Аминь.
царение вызволенное воли греху, служила надеясь, Господь Тебе заславляла, Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи в едности Духа Святого Бога, кажу все веки вечные. Читание проповедник Самуэля. Купили дни, ущербные нам Израиля, пришли до Давида в Хеврон и сказали: «Возьми кость твоя, и тело твое, и ученые совершили в ней, когда Саул шагал в армии. Ты был правовером Израиля и сказал пастырю: ты будешь пастырь народа Израиля, и ты будешь керовником Израиля». И пришли все старейшины Израиля в Хеврон, и король Давид заключил с ними запрет в Хевроне перед пастырем. И на Массе Давида за короля Израиля, Херского Божия. Ми дякуємо Богу і Отцю, який покликав нас до уділу побачення святих у святі, який визволив нас з влади, тємри і придового рабства Івана Сина Своєго, у яким ми маємо терпіння і відпущення гріхов. Він з'являється образом вашого Бога, першородним серед всякого створення. Бо їм було створено все, що на небесах і на землі, бачне і небачне, ті трони, ті панамари, ті начальства, ті влади, усе перед Богом і для Його створено. Він розпространяє все і все тримає в своїй. Він голова тіла, це значить Христова. Він початок, першородний змін, как він во всім, він большинство. Господовалося Отцу, как бы им желал вся полнота, и как развернутый перед собой все, и земное, и небесное, устаревавший мир, раскрыл его воздержа. Это Слово Божие.
насміхаються Єсуса разом з народом і керівники, кажучи, інший зрахував, нехай врятує себе самого, коли він Месія, вибраний Богом. Так само і жовніри, якого є Бог, подходили і подносили йому гордо, кажучи, коли ти, король юдейський, уратуй себе самого. И был над ним надпись, это король юдейский. Один з повешенных злочинцев зневажав його, кажучи, коли ти Месія, уратуй себе і нас. Другий отказ докарав його і казав, ти нам от Бога не боишься, хоть и сам осужденный на твои самые. Мы осуждены справедливо, бо за то, что зробили отримали. И он же ничего плохого не зробил. И сказал, Иисус, узгадай меня, и выйдешь у своего богатства. И Иисус сказал ему, сапраўды кажу табе, сёння ж будзеш са мною ў раі. Гэта слова Пана. Уважаемые братья и сестры, мы памятаем, что мы живем нашу веру, что мы верим в Бога. И в центре нашей веры стоит особо Иисуса Христа, Сын Божий, справный Бог, справный человек. И он говорил, Бога верите или не верите, мы верим в самого Бога. Он является, как я уже сказал, справный Бог. И он дает нам слово життя, мы познаем это слово життя, развиваем это разумение, не только чтобы это слово, но чтобы это житье наше, житье соправное, житье достойное. Достойное не только человека, но и дитяти Божьего. Мы верим в Бога, мы повинны верить в Богу. Я уже сказал об этом. Мало верить в Бога, верить в Богу. Мы повинны верить в Иисусу Христу, что все, что для нас служил, что чему для нас служил, все свободы так и станет. И в это центр нашей свободы, центр нашего життя. Як мы поводимся, и что мы говорим, что мы думаем, так мы верим в Иисусу Христу, верим всему, что Он сказал. Сегодня от урывок Евангелийских мы прочитали, все Слово Божие прямо на одно, что имя Христос. Кто же таки Христос? Чему мы повинны не только верить в Его, а и в Его повинны верить. Напевно, когда на початку Святої Вши, я вам сказав, що сьогодні урочистість Пана нашого Ісуса Христа полагає у світі. Пана нашого Ісуса Христа, Господа нашего Ісуса Христа. Это Бога нашего Ісуса Христа, можно так сказать. Иисус Христос, Христос это Мессия наш. Полагается в свет, что значит полагать. Такой Иисус свет Господа, спочатку, что мы бачим. Усе речі бачені і не бачені. Універсум, можна так сказати, сусвет. Универсум, то есть космос, не космос, там мало сказано, космос это больше материальное, такое значение, что башня. Сусвет это значит, что точка башня и не башня. Молодая сусвет. И вот башня сегодняшняя молодая, находится на душе. Мы присоединимся, вспоминали, хотел бы вам сказать пару прикладов с Евангелия, с уроков жизни сегодняшнего Евангелия. Когда Христос запитал своих учнев, запитал, за кого вы люди лежите? Кто я? Что ты пророк, ты повстал, новый пророк, что я спаситель, який повстав з мертвих, а ви закони учите. Петр, понимаете, какой силы Мессия, Христос, Сын Бога живого, Христос,
нашим идея Израиля, идея народа Израиля. Мы верили, что Мессия, и так нам проповедовали, что он Мессия. А никто николи Христос не открылся. Я нам говорю, но против Христа в Иерусалиме в этом новая неделя, когда Иисус накрали, спрашивали, передали его Мессию, и приходит его проповедовать, кто приходит в имя Пана, а сам на то, что я согласен так. Мой старик Пилат, эти почувствовал, назывались Иисуса Христом, как и король Иудеев. Ты король Иудеев, Христос сказал, ты кажешь. Потом, незадолго, читая Евангелие Святого Иоанна, директор Иоанна, что заключил, я пришел, а я не сказал, что это король Иудеев. Очень сказал, что это король Иудеев, значит, что Пилат написал это король Иудеев. Не сказал, это то, и называл, что это король Иудеев. Это король Иудеев, где жиды намахались, когда он написал, и он назвал себе королем Иудеев. И он назвал себе королем. И тут такое цікаве слово, цікаве Бог Ісуса Христа. Насміхалися Ісуса народи і разом з народом Киром і Ки. Насміхалися. Далее, что жалует говорили? Так само жалует, где говорится, где Бог. Далее, что родился один из разложивших, який Бога удержавали, зневажал Яхову. Насмехались, здесь говорится, зневажал. Иисус молчал, или насмехались, кажут, что ты Мессия, коли ты Мессия, тут да, пробито, тут фокус покажи. Вот ты так понимаешь, что ему не показывает этого фокуса, ось, но тебе будет больше. Покажи, как ты добавишься это житье. Это такое великое спокуса дьявола, это великое спокуса дьявола, которую имел Иисус. Вот это покажи фокус на твою жизнь. Ну, а Иисус ни слова не сказал. Ни слова не сказал, и это апостол исходит из этого спокуса. Не только это старое спокуса, а вот это дьявольское, что ты будешь вести, мы тебе признаем Бога, мы тебе признаем керовнику нашим, а это не можно показывать. Будешь королем, будешь благородным. Коли ты покровишься мне отдам, благодарством всем народу, всю славу, скажем, дьявола послушаешь Иисуса, после этого Христа. На пустые, бачишь, спокусные, не изменитесь, коли ты, то возьми, скинь терпение. Бачимо спокуси і змінитися. Ми бачимо, хто правоначальник всіх спокусів. Навіть так прийшли, постійно вивів. Ісуса Христа, як спокусав. Дьявол про людей, про народ, про народ, про старателів, одинаково действительно пришли. І тут знайшовся один, на прийшли теж які усвідомив свою ситуацію, усвідомив, поглядів на це все, що жертва, який був повне спочування, і звернувся навіть не за Ісуса, а теж звернувся з такого запрошення, і все помощи, тому що що ти робиш? То есть вы, когда занимаетесь, все равно не надо делать это. Мы, как церковь, поглядим на то, что видит нас. Человек усведомляет свое зло, свое врагим, и даже ставит туда это зло. Слово не нравится. Если Христос я Бог, чуя это покаяние, на вас это душу. Чуя это покаяние, и
бачимо далі, звертається до чоловіка Єсуса. Тобто до чоловіка кається за те, що він зробив зло перед другим чоловіком і звертається до Бога. Пробачення Божого за все мои грехи. Вспомни не только про ваш, скажем, вспомни про узгодание, как придешь у своего благодати. Узгодание. И мы опять поглядим такую историю, когда Иисус вернулся. Когда Иисус молчал, он не снова сказал, и бачит состояние человека. Напиши еще раз, протянул допомогу человеку. Видите, сколько раз ты веришь, вера твоя уратовалась. И снова вера человека, и снова эта вера уратовала человека. Все не будешь со мной крови. Уважаемые коллеги, взгляд на дальнейшую человеческую сцену, трагичную сцену человечества, человечество, которое раскопалось, даже все пытается за все. Дальнейший финал, если певний час Ісус помер, репертуар его никак одразу не подняли. Ісус вернулся до другого злочинца, и он покаялся, когда самому Ісус помер. И это утешение веры продолжал верить. Если чув злочинца будут в этой ситуации, если что ее так само не имея Бога, и на смерть, если на смерть, если не покаялся, то это что жил. Когда пришли ломать колени, если злочинца, а вот злочили. Одному поломали колени, второму другому поломали колени. А не эти маючи, ще лапшилась, глядячи на приклад своего свята, все равно не покаемся. Будучи в одной ситуации, все равно не покаемся. То есть, по крайней мере, это нигде не написано у Святых Писаний. Нигде не написано у Святых Писаний. То есть мы бачим, что заповедь осталась. Выбор для нас, когда мы читаем Святое Писание, веришь на все, самое страшное, всякое зло походит на певного яма. Это повинно, разумеется, все спокусывает человека, убаченного Бог Сына Божьего, там сатана сам, тут просто людей. И поглядите, что я некоторые роды насмешки, содержали, далее, неважно человека. Это вот все, что присутствует каждому человеку, есть, что больше все зневажает не только самого человека, а и ось среде грех насмешкой Бога, с детям неважанием, это кажется, сгубленный человек. И так бывает на вашей хворобах людей, торговцы человек, ось богатство, ось что много так сталося, не хочет поговорить, не хочет примириться, ни с другим, ни с ближним, ни с Богом. Но необходимо быть покорой, что у нас в нашей жизни. Покорой, если это наш злочин, но мы тоже злочинцы все. Мы грешны. Мы все злочинцы, но по покоре разумеем, что не будет это насмешки, не будет неважания, не будет ставить, что здесь не а не покой, это все здоровье и человека, и человечества, и семьи, и все это покой. Принимать покой, а есть насмешки, неважание, здесь неважание, что это все. И человек, и семья, и громадство, все зникнет. Все зникнет, но это все от дьявола. И это все, поверите, что Бог хватается за это сердце, думаю, что тут, да, нажмется, заспокоит Россию, здоровье России в этом свете. И наступает крах человека. Человек потребно покоя честно. И вот Иисус, як владар світу, покорний владар, який вислухав чоловіка,
молодым, другим уже станет. А высокого человека в четвертом станет покорным, удалить наставление и удалить тому, что желает человек. Поэтому нам очень четко остается задуматься над сегодняшним Евангелием, продолжать над сегодняшним Евангелием. Ну, таким чином подлинным нашу веру в Иисуса Христа. Таким чином спознаем то, какие Христос для нас. И я за Его позицию верю, и мы. Выгнать нашу веру, это нам Бога, и ученикам
неуклюбно содействовали поширению Твоего Божьего свете. За Христа нашего.
Jakby nazbierajesz całą swojego Chrystusa na zapad, zadali mi swojemu Chrystusa wiarę. A mój jeden się do siebie stronę pierwszy dzień nie za Jezus Chrystus łaskos. I spasał na Bożego Ducha Świętego oraz Chrysta, a kurwa molę Ciebie, Panie. A święci mocy Ducha Twojego powiedzenia daje i jednocześnie takie nas wiarę. A wstanie z jednym świadami wyjdziemy Syna Twojego naszego Pana Jezusa Chrysta, jaki nam nakazał dzieciaki moje ojcze, noczne i błogosławieni udziały, i podział sobie dajcie, błogosławił to mało i rozmawiał swoim uczniom, każdy. Bierajcie i jeszcze zjadzował się, powykajcie ciało moje, jako jest za was, budzie, wyjdę nam.
исполнение счастливой надежды и присяг Богу нашего Иисуса Христа. Пусть благодать Божия, Господь, суверенный светлый свету, благословенный, написанный,
Небесный благодати, яки живи и молодая на веки вечные. Дорогие братья и сестры, на кухне объявлено на репетиции 24 листопада, понедельник, установление святого Андрея Зюнфарта, пресвитера и поплечника мучеников. 30 листопада, неделя, установление святого Андрея Апостола. Pierwsza naucznia Chrysta braku Symona Petra. Święty zjawляется пятном около отцов доброго служенства и детей. В католическом костеле означается святый, который называется Андрей. Эта часть означается на субботу, случайно первой недели Адвента, то есть наступная суббота. И это означает собой початок Адвента. Если на субботу 29 листопада Молодцовый Царец организует для детей свята в гостях у Андрея у все святые. И так придумали, я не достойно придумал это самое. Кажется, все, и все святые, которые исполнили, ну и забыли исполнили. И Андрей, это мы, максимум ситуации. Ну, так экономно, конечно, получается хорошо. Запрошаем детей в костюмах. Можно отправить своего святого заступника, можно поискать святый заступник имя твое, находишь святого католического, могут вернуться в костел, в календарь, могут придумать свои дорогие святые кресты. И будут цитавы помнить, там чекаем где-то, как в 12 године, в субботу, 12:00, днем, заниматься святым костела, рекомендуем и Андрейки. У понедельник завтра со своим шестидневным, во вторник сразу же у 17:00 молимся рожанием заповедно, читаем витаминки и в 18:00 святая миша. В пятницу святая миша в 9:15, вечером не будет. У субботу миша в 9:19, у 18:00 молимся рожанием заповедно, читаем витаминки. В неделю святая миша, я случайно, я сразу же наступной неделе первая неделя Адвента. У Латуна теперь 11 часовица Аве Мария, 12:20. Ну, я еще скажу, подготовили, но не наверное, как часовица не остается. Але получше, возьмите бабулю, санитарь бабулю, поставили, картинки помянете. Даже если вы читать добрые умеете, там фигуру, они почитали бабулю, что будут побожные. Бабуля православная, мы бабулю православную почитаем, что будут побожные так само. Только что там было ведать, ну так, знаете, эти православные, все такое, про Христа повинны ведать все. Я же сегодня сказал, что мы решили идти Христос. Я не слово не сказал, что католики, православные, а не Христос. Я от Христа залежу избавление. Я к тебе решу Христа. Тут костел, где Христос находится, субботы, надо помогать дойти до Христа. Не повинно пирожка, это помогать дойти человеку. Поэтому никуда помогать, никакое название пирожков. Нет, заниматься, читаем, молимся, что-то страшно. И каждый коли помолится, Отче наш, Святая Мария, Твоего Отца, благословляйся, не думаешь, что Христос Отца, благословляйся, чи по-латински, чи по-белорусски, чи по-польски, чи по-русски. Там каждый слово, я не понимаю, что у вас такая. Тут питание такое у него. И Христос также кланяется, чего также кланяется, Христос. Ну, подумайте, совсем поверьте, подумайте, что
на по-другому рекламы, и за troszeczkę takich samych. I dlatego dzielę сказать, что и сами бачите, это niż Поэтому это не пойдет перешкоджать, когда помогать пойдет, но перешкоджать не пойдет. Я хочу поддерживать вам за ваши открывания, подарите на процесс декларации. Сегодня у нас, по идее, я считал, что мы будем избираться на полную семинарию, я очень важно, что наши всего полторы тысячи на коммуналку, а мы были задачи, живем, знаете, как я не знаю, поэтому если кто захочет доставку, чтобы путешествовать, это будет вдячный вам. Не революционер, это человек даже все суммировать. Вот, буду весьма вдячный за помощь, такую трошечку, как вы видите, это вышло. Я планирую, еще скажете, не поменьше, что сроку, и зима тоже что-то была, наверное, не то, что это не то, что можно меньше, я так, ну, я дальше. Вот, буду вдячный. И это такие объявления, нехай Боже не благословляет. Пока я один абсолютно помощник спирту, но еще месяца вы не будете, просто придите, правда, там подарить мне эту вещь, выросшую дарейку, я обычно подарить на всю, как я все-таки нам спасибо. Ну, дальнейшую допомогу все интересно, вот, только хочешь хватать, даже все миры, господарства, и кажется, те практики, которые тут. И скажем, человек не молодеет, поэтому постараемся духовно помолодеть, Слава Богу.